Аккумуляторная пила – это компактно и удобно, но настало время тяжелой артиллерии. Цепная бензопила Eiger APS 430-18 поставляется в картонной коробке. В комплекте защитный кожух, набор инструментов, емкость для смешивания и заправки топлива, запасная шина, цепь, гарантийный талон и сама бензопила. Мощный двухтактный двигатель на 52 кубика и 3,5 лошадиные силы. Длина шины 45 см и вес всего 6,8 кг. Защита от случайных срабатываний, быстрый запуск и прорезиненная рукоять с множеством хватов. Хорошая разрисовка облегчит заготовку дров и работы по саду, а небольшой вес позволит взять с собой на охоту или рыбалку. А как она работает, вы увидите в следующем ролике.